Сегодня я делаю топ 5 лучших мотоциклов. 5-е место занимает вот такой мотоцикл Freeway. Ну, байкерский. Давайте на него сядем. Нажимаем кнопку F. Давайте посмотрим, как он разгоняется. Он разгоняется неплохо. Но все равно он хорош. Но не очень сильно. Ома, я аж упал даже. Ладно, я наберу скорость и хорошую трассу найду и покажу вам, как он разгоняет. Ну, я не искал трассу, я посмотрел на карте, и тут хорошая трасса, она вот длинная. Вот мы по ней разгонимся, и я вам покажу, как этот мотоцикл ездит. Вот смотрите, он ездит очень вот быстро. Ой. Сейчас я сяду. Вот я вернулся. Вот. Он быстрый. Ну, 5-е место, я думаю, заслуживает. Перейдем к нашему топу, к 4-му месту. И 4-е место нашего топа занимает вот такой вот мотоцикл. Такой скоростной. Его можно найти на миссии под названием «Последний полет Торена». Ну, можно его на улицах найти. Ну, давайте сядем, посмотрим, как он называется. ФКР 900. Но он намного уже мощнее. Вы уже видите. Он уже малой скорости, то уже летит. И поворотливость лучше намного. Вот тут трасса хорошая. Вот. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Ну вот вы видите, как он едет. Он просто летит, а не едет. Перейдем к месту на третьем месте. Ах да, я чуть не забыл сказать. В моем топе будут и велосипеды. 3-е место нашего топа вот такой вот велосипед BMX. Давайте сядем на него. Он такой скоростной. Но самое главное, что на нем можно перепрыгать. Ой, сейчас, извините, я сейчас все исправлю. Вот я выехал на дорогу. Давайте, смотрите, как он едет. И тут можно прыгать на этом велосипеде. Но у меня максимальный уровень велосипедиста. Поэтому он у меня прыгает максимально высоко. Его можно найти около свалки. Можно найти в поселках. Вот я его нашел где-то вот тут вот. Где-то на вот этом месте я его и нашел. Я сейчас тут, я в Angel Point. Вот. Angel Point. Но тут еще есть этот велосипед. Можно сказать, даже лучше. Но я долго думал и решил все-таки этот поставить. Но в моем топе на 3-м месте будет 2 велосипеда. Вот, горный велосипед. Он еще лучше. Я, если честно, хотел поставить, но потом подумал, какая разница. Этот чуть-чуть, он почти не отличается. Он просто чуть-чуть выше прыгает. Хотя, может, одинаково, пишите в комментариях. Я не знаю, прыгает он одинаково или одинаково он прыгает, или разная высота у BMX и у горного велосипеда. А мы переходим ко 2-му месту. Уже ко 2-му. Вот подошло к месту ко 2-му. Это гора Чилиад. И здесь есть бронежилет. Здесь также есть вот такой вот велосипед. Он уникальный, если я не ошибаюсь. Также здесь иногда спаунятся машинки. Вот тут.
Сейчас я вам покажу, где это именно на карте. Вот где это. Вот это вот тут. Вот Лос-Сантос. Вот Сан-Фьерро. Это Лас-Вентурас, это пустыня. Кстати, вот тут военная база. Это, кстати, недалеко от Энджел Пойнт. Вот Энджел Пойнт. Вот Энджел Пойнт. А вот гора Чилиад. Вот она. Вот на этом квадратике таком большом. Это и есть гора Чилиад. Давайте испытаем велосипед. Как только вы садитесь на этот велосипед, я не знаю, как он называется. Ой. Ой-ой-ой, только не падай. Как он называется, но здесь есть такой трамплинчик. Ох, смог его ехать. Здесь есть вот такой трамплинчик. Так, где он? Вот он. Самое главное. Вот он. Я сейчас, конечно же, умру. Не, это... вот. Здесь, сейчас я вам покажу. Здесь у нас не получится. Вот. Но нас сейчас обратно вернут. Потому что нужно пройти миссию. Ладно, давай пройдем. Я ее проходить не буду. Я вам просто сейчас покажу, какой он мощный. Я не знаю, как он... Скорее всего, он тоже горный, но по-моему, если я не ошибаюсь, он как-то по-другому называется. Он, наверное, чилиадский велосипед называется, или как-то так. Сейчас я провалил миссию, я пришел сегодня вечером. Это гонка до 7 часов. Ну, она в 7 часов начинается. А сейчас у меня 1 час 1 секунда. Можно тогда сказать. Поэтому время есть. Я вам как раз покажу. Вот есть такой уникальный транспорт. Вот такой автобус. Вон. Парашют. Вот он, парашют. Давайте его возьмем. И перешло к время к 4-му месту. Тут не показывают название, поэтому я не знаю, как он называется. Мы поехали. Я, конечно же, сейчас умру. Нет, не умер. Ладно, пришло время к 1-му месту. К 1-му месту. Вот такой мотоцикл, который называется... Как он называется? Как он называется-то? Energy 500. Тут ФКР был. Тихо, аккуратно. Сейчас я остановлю и покажу. Вот я нашел более-менее ровную дорогу. Вот. Этот Energy 500 вот как разгоняется. Ой, грузовик уже появился. Он, мне кажется, самый быстрый абсолютно в игре. Посмотрите, как он летит. Он, мне кажется, самый быстрый в игре. Ой, я аж прям врезался. Нужно опять скорость наберем. Ну, я думаю, на сегодняшний день можно топы закончить. С вами был Максим Майл One. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте. И всем, ребятушки, удачи и пока.